Ты хоть понимаешь, что ты делаешь в своей жизни? Хочешь как мать? Хочешь закончить как она? Я хочу, как я. Сажай самолет. Хорошо, там, где нас нет, там ведь вечное лето, а дома не Настя. Их печаль, что не в деньгах счастье, а то бы я на раз-два смог бы счастье украсть. И рвет на куски, словно 100 сквозных, и пустил на ветер я все, что спер с казны. На чужбине хотел свое сердце глубоко зарыться в верайские, там да только я мог все равно. Хорошо, там, где нас нет, там ведь вечное лето, а дома не Настя. Эх, печаль, что не в деньгах счастье, а то бы я на раз-два смог бы счастье украсть. И... Она мокрая, да, Петров? 100%. Да. Пипец. Можешь дать мне куртку сухую? Мы сейчас пока поднимемся, это все исчезнет. Надо потрогать их. Я бы... Я бы, наверное, всех стерилизовала, и они бы тут жили. И они бы не разводились здесь. Так зарядку, да, экономишь? Да, там змея. Потому что очень похоже на голову змеи. Пожалуйста, не надо ничего трогать. Рита? Она внутри, в норке? Да. А если я подойду к этому холму? Не надо, пожалуйста. Давай кинем камень туда. Нет! Рита, не надо! Посмотрела же сюда? Рит, не надо никуда приближаться. Блин, смотри, там наш отель, наверное, уже в облаке. Значит, мы в горах. Я второй монтажер Лианы. И я иду, спускаюсь, чтобы меня не покусали змеи. Ты знаешь, что у тебя штука эта в темноте светится? Конечно. Офигеть. 75 вопросов Лиане. Зачем ты съела корову? Почему у тебя кровь на щеке? Мы же сейчас пойдем в банкомат, снимем денежку, отдадим людям. Да, всем по $1000. У тебя такой милый второй подбородок. А там еще есть третья. Давай я вас познакомлю. Познакомься, ужас какой! Не вставляй это никогда и никуда. Я не стесняюсь своего тела. Тебе надо программу, я стесняюсь своего тела. Тебе сделать липосакцию подбородка. Где бы ты хотела жить, в доме или в квартире? В доме. Раньше всегда хотела в квартире, потому что меньше выбираться. Но теперь я понимаю, что можно просто нанять домработницу. Хорошо. Саша Попов или... Почему? Это твои вещи сушатся? Да. Домработницу повесить? Нет, к сожалению, у меня нет такой роскоши. Я сушу свои вещи на чемодане. вот ты сюда. Осторожно, там машина, 2 машины. Ты что так пугаешь? Как будто они несутся на скорости. Ой, у нас был такой киоск в Латке. У нас правда был такой киоск в Латке. Дай определение слову умиротворенность. Спрашивала сегодня, ты спрашивал перевод. Умиротворенность. Вы можете снимать меня с левой стороны, пожалуйста? А можете быть красивой со всех сторон? Знаете, что у вас просто круглое лицо, и вы как шарик, смешарик одинаковый со всех сторон. У тебя нету ни долларов, да? У тебя ничего нету? Евро, рубли. Они все. Рублей в моем нет? кошельке. Не, серьезно, вообще нет денег. Снимаем, короче, деньги. Ну, норм. Correction, такая корригувати. Мы сидим тут. Это пакет с мясом для собачек. Кормим собак. Да. Серьезно? Да. Ужинаем с Эдом Шираном. Ты неси меня, река, за крутые берега,
Где поля, мои поля? Где леса? Где леса, мои леса? Ты неси. Ты неси меня, река, да в родные мне места, где живет моя краса. Голубые у нее глаза, как ночка темная. Летела словно птица и с собою привезла не открытку и не пиццу. Ты привезла с собой меня. Я твой сахарный пакет, я без соли и без перца. 긴긴 얘길 나누던 우리 그 밤 на вот этих скалах, а потом уже люди начали селиться все ниже, ниже, ниже. И вот та сторона, это уже, можно сказать, более такая новая, это уже там, может, 18 век. А вообще я здесь историю читал, это очень такое. Вот лес, вот такая поляна. А в чем проблема? Там же тоже есть горы. Почему они не могут кушать там траву? Почему не роют мусор? Там они... Два раза, 3 раза в день. Вот сегодня, вот, видите, тут, хотя вот сколько здесь дней это не сбывалось. Привезли в такое место. Это тут надо умываться? Давай. Прыгай, ты умеешь. Давай. О, спасибо. Ну, я считаю, что мужчины должны есть мясо, девушки нет. Почему бы и нет, да? Блин, а Ричард? Господи! Это мой кроссовок, если кто-то не знает. Эту тостель построили 10 дней назад. Мастер-ломастер. Потом разберемся.
Ты видос сняла?